очень люблю маму и папу и поздравляю всех с 8 марта. Я желаю, чтобы мама была здоровой и счастливой. И чтобы у них было очень много настроения. Поздравляю всех женщин. Я очень люблю их, всех их. Желаю любви и счастья. Я хочу им пожелать любви и здоровья, и чтобы они хорошо читали. Хочу поздравить их маму, бабушку и Катю. Желаю им всего хорошего и чтобы они никогда не болели. Хочу, чтобы они всегда были красивыми и любимыми. Я желаю, чтобы было хорошо и красиво. Везде всего и доброго, много друзей. Всем добра!